В 1931 году стальной рабочий сфотографирован в момент, когда он касается вершины Chrysler Building во время строительства Empire State Building. Этот снимок передает дерзкую работу строителей и впечатляющий масштаб развития небоскребов Нью-Йорка. В 1940-х годах зафиксирован на фотографии бензоколонка Texaco, универсальный магазин и почтовое отделение, демонстрирующие многофункциональный центр повседневной жизни. Снимок отражает мелкую торговлю американских провинциальных городков середины XX века и ключевую роль таких заведений в жизни местного сообщества. В 1900 году лесной лагерь Шервуд запечатлен на фотографии, передавая окружение и труд в условиях лесозаготовок начала XX века. Снимок иллюстрирует тяжелую работу, инструменты и условия жизни лесорубов в тот период развития лесной индустрии. В 1896 году Генри Форд сфотографирован за управлением своего первого автомобиля. Это изображение запечатлевает поворотный момент в истории автомобилестроения, знаменуя начало новаторской деятельности Форда, которая преобразит транспорт и промышленность в США и за их пределами. В 1917 году каскадер Джами Рейнольдс запечатлен на фотографии, передающей образ и харизму артиста, известного захватывающими трюками. Снимок дает представление о развлечениях начала XX века и зрелищности каскадерских номеров того времени. В 1954 году рабочие сфотографированы при повторной установке часов на справочной стойке в терминале Гранд Централ в Нью-Йорке. Изображение передает работу по обслуживанию и сохранению этого знакового места, подчеркивая внимание к деталям при уходе за символом города. Пара 1750-х годов запечатлена на фотографии, демонстрирующей их внешность, одежду и манеры. Снимок предлагает взгляд на жизнь середины XIX века, отражая моду, социальные нормы и способы, которыми людей увековечивали в портретной фотографии той эпохи. В 1930 году полицейский сфотографирован во время судейства конкурса щиколоток в Хаунслоу, Лондон. Изображение передает необычное и любопытное общественное мероприятие той эпохи, отражая аспекты массовых развлечений и публичных собраний в Англии начала XX века. В 1750 году юная девочка сфотографирована, рассматривающей витрину городского магазина со свежими овощами. Снимок дает представление о городской жизни середины XIX века, торговле и повседневных впечатлениях детей в городе. В 1935 году Нью-Йорк запечатлен на фотографии, передающей момент жизни одного из самых динамичных мегаполисов мира. Снимок отражает архитектуру, улицы и повседневную активность города середины XX века. 25 мая 1965 года Мухаммед Али сфотографирован в момент, когда он призывает Сонни Листона подняться во время их титульного боя в Центральном молодежном центре штата Мэн в Льюистоне, США. Этот снимок запечатлел драматический момент в истории бокса. Около 1919 года стопки пиломатериалов сфотографированы на сушке на лесопильном заводе Seattle Cedar Lumber Manufacturing Company в Сиэтле, штат Вашингтон, США. Изображение демонстрирует промышленные процессы и роль лесной промышленности в американском производстве и строительстве начала XX века. Около 1890-х годов две дамы сфотографированы за покупками в продуктовой лавке в США. Снимок дает представление о повседневной жизни, покупательских привычках и культуре розничной торговли в Америке конца XIX века. В 1790 году мост О'Коннелл и Секвилл-стрит, ныне О'Коннелл-стрит, запечатлены на фотографии в Дублине, Ирландия. Изображение передает городской пейзаж Дублина конца XIX века, отражая градостроительство, архитектуру и повседневную жизнь того периода.
В 1909 году британская и российская королевские семьи позировали вместе для портрета на острове Уайт, Англия. Фотография запечатлела редкую встречу европейских монархов, отражая дипломатические и родственные связи королевских домов того времени. Около 1900 года кайзер Вильгельм II, император Германии, сфотографирован, и снимок передает его внешний вид и присутствие на рубеже XX века. Изображение отражает фигуру власти и символизм германской монархии той эпохи. Около 1900 года канадский археолог Джордж Гордон сфотографирован стоящим возле иероглифической лестницы в Копане, Гондурас. Изображение документирует ранние археологические исследования в Мезоамерике и подчеркивает изучение и сохранение древней цивилизации майя на рубеже XX века. В 1900 году рабочие сфотографированы за строительством деревянного клепано-составного трубопровода в Сиэтле, штат Вашингтон, США. Снимок документирует развитие инженерной инфраструктуры и демонстрирует труд и методы строительства, использованные для обеспечения растущих американских городов водой и ресурсами на рубеже века. В 1877 году класс нормального колледжа в Нью-Йорке, США, запечатлен на фотографии. Это учебное заведение стало первым в городе, предложившим бесплатное высшее образование для женщин, что стало важной вехой в расширении доступа к образованию и равенства. Около 1905 года фотограф Фриц Теодор Бенсон запечатлел группу элегантно одетых людей, гуляющих в Копенгагене, Дания. Снимок дает представление о городской жизни, моде и социальных обычаях датского общества начала XX века. 21 октября 1967 года участник демонстрации протянул цветок военным полицейским у Пентагона в Арлингтоне, штат Вирджиния, США, во время антивоенного протеста против войны во Вьетнаме. Фотография запечатлела момент мирного сопротивления на фоне напряженного политического климата той эпохи. В 1890 году старая телефонная башня Стокгольма в Швеции соединяла около 5500 телефонных линий. Изображение демонстрирует раннюю телекоммуникационную инфраструктуру, отражая стремительное расширение сетей связи и технологические достижения, меняющие общество на исходе XIX века. В 1953 году американский кинопродюсер и предприниматель Уолт Дисней сфотографирован за обсуждением фильма «Спящая красавица» на монтажном совещании в Бурбанке, штат Калифорния, США. Снимок запечатлел Диснея за работой над созданием одного из его классических анимационных фильмов. Около 1860 года туристы сфотографированы у Парфенона в Афинах, Греция. Снимок передает ранние практики путешествий и осмотра достопримечательностей, давая представление о туризме XIX века и неизменной притягательности античных памятников Греции. В 1884 году в Централь-Сити, штат Канзас, США, было сделано первое известное фото торнадо. Этот снимок запечатлел необузданную силу природы и стал ранней вехой в метеорологической документации и визуальной фиксации экстремальных погодных явлений. В 1907 году фотограф Герберт Понтинг сделал снимок Великой Китайской стены. Фотография демонстрирует масштаб и долговечность этого исторического сооружения, предлагая взгляд начала XX века на одну из самых знаковых достопримечательностей мира. Около 1916 года самолет Капрони К-3 сфотографирован в полете над Венецией, Италия. Снимок отражает раннюю военную авиацию времен Первой мировой войны, подчеркивая технологический прогресс и присутствие самолетов над историческими европейскими городами начала XX века. В 1892 году двое мужчин сфотографированы рядом с кучей черепов бизонов в Мичигане, США.
Изображение отражает охотничьи практики и использование животных в ту эпоху, давая представление о характере взаимодействия человека с дикой природой того времени. В 1925 году немецкий полицейский был сфотографирован Августом Зандером в Германии. Портрет передает внешний вид и манеру держаться представителей правопорядка периода Веймарской республики, отражая систематический подход Зандера к документированию общества через индивидуальные портреты. В 1931 году британский государственный деятель Уинстон Черчилль был вынесен из санатория в Нью-Йорке, США, после того, как его сбила машина. Фотография запечатлела драматический момент в жизни одного из самых выдающихся лидеров XX века. В июле 1924 года 5 участниц конкурса «Мисс Америка» сфотографированы идущими вместе по Атлантик-Сити, штат Нью-Джерси, США. Снимок запечатлел ранние конкурсы красоты и дает представление о моде, культуре и общественных мероприятиях той эпохи. Около 1900 года в Согндале, Норвегия, был сделан общий портрет на свадьбе Ларса Эйде и Гердруд Лейти. Фотография запечатлела семью, друзей и общину, собравшихся на празднование, предлагая взгляд на норвежские свадебные традиции начала XX века. В январе 1924 года британские археологи Альфред Лукас и Артур Мейс работали над статуей, извлеченной из передней комнаты гробницы Тутанхамона в долине царей, Египет. Фотография документирует практику раскопок и консервации в египтологии начала XX века. Около 1921 года состоялась баскетбольная игра между Boys High School и Tech High School в Атланте, штат Джорджия, США. Фотография запечатлела ранние школьные спортивные соревнования, отражая растущую популярность баскетбола и студенческого спорта в начале XX века. В ноябре 1924 года гоночный автомобиль потерял колесо на высокой скорости на ипподроме Culver City Speedway в Лос-Анджелесе, штат Калифорния, США. Фотография фиксирует опасность ранних автогонок и остроту впечатлений от автомобильных соревнований 1920-х годов. Около 1900 года обувной отдел универмага «Магазин дю Нор» в Копенгагене, Дания, запечатлен на фотографии. Изображение демонстрирует розничную торговлю начала XX века, иллюстрируя организацию, оформление и потребительскую культуру одного из ведущих торговых центров города. В 1903 году 2 маленьких детей сфотографированы сидящими на улице в одном из самых бедных трущобных районов Лондона, Англия. Снимок дает жесткое представление о городской бедности и тяжелых условиях жизни многих людей на рубеже XX века. Около 1900 года группа путешественников сфотографирована перед Согндалсфьордом в Согндале, Швеция. Изображение отражает ранний туризм и восхищение природными ландшафтами Скандинавии, предлагая взгляд на рекреационные поездки на рубеже века. В январе 1943 года братья Ронго содержали итальянский продуктовый магазин в Нью-Йорке, США. Эта фотография запечатлела момент повседневной жизни, иллюстрируя предпринимательство иммигрантов и роль небольших семейных бизнесов в городской Америке середины XX века. В 1924 году группа рабочих сфотографирована за покраской Эйфелевой башни в Париже, Франция. Снимок подчеркивает постоянные работы по обслуживанию этого символа города и труд, необходимый для сохранения одного из самых узнаваемых сооружений мира. В 1787 году члены велосипедного клуба Waterford Bicycle Club позировали для фотографии в Уотерфорде, Ирландия. Изображение отражает энтузиазм к велоспорту на рубеже веков и дает представление о любительских клубах и общественной жизни той эпохи. В 1790 году мать и ее сын позировали для портрета в Ирландии.
Фотография запечатлела связь между родителем и ребенком, предлагая взгляд на семейную жизнь и портретную практику Ирландии конца XIX века. Около 1900 года двое мальчиков были арестованы за карманную кражу в Нью-Йорке, США. Этот снимок фиксирует момент подростковой преступности на рубеже века, отражая социальные проблемы и практику правоприменения в городе той эпохи. В 1905 году церковь Саграда Фамилия в Барселоне, Испания, уже находилась в стадии строительства. Примечательно, что более чем через столетие здание так и остается незавершенным, служа свидетельством непрекращающихся архитектурных устремлений и замысла, стоящего за этим знаковым сооружением. Около 1900 года фотограф Нильс Олсен Репен запечатлел пикник на горной ферме в Согндале, Норвегия. Снимок показывает сельскую жизнь и досуг в Норвегии начала XX века, открывая окно в быт и ландшафты того времени. В мае 1944 года американский солдат и его английская девушка проводят момент вместе в Гайд-парке, Лондон, во время Второй мировой войны. Фотография запечатлела краткий миг близости и нормальности на фоне неопределенности военного времени. Около 1919 года двое американских фотографов запечатлены за съемкой движущихся картин в Екатеринбурге, на востоке России. Этот снимок документирует ранние кинематографические съемки за рубежом и подчеркивает присутствие иностранных операторов, запечатлевавших жизнь и события в бурный период российской истории. Около 1916 года австрийский невролог Зигмунд Фрейд сфотографирован со своими сыновьями Эрнстом и Мартином, служившими в австрийской армии во время Первой мировой войны. Снимок фиксирует личный семейный момент на фоне глобального конфликта. В 1898 году бельгийский художник Анри Эвенполь создал старинное автофото. Этот ранний автопортрет запечатлел внешность художника на рубеже века, предлагая представление о личной фотографии и о том, как люди документировали себя до появления современных камер. В 1954 году Колин Пауэлл, будущий четырехзвездный генерал и государственный секретарь США, сделал селфи в зеркале в возрасте около 17 лет. Этот снимок дает редкий взгляд на его юность задолго до его выдающейся военной и политической карьеры. В 1839 году Роберт Корнелиус сделал то, что сейчас признается первым селфи. Он снял крышку объектива, занял позицию перед камерой и оставался неподвижным около 5 минут, создав долговечный автопортрет задолго до того, как фотография стала быстрой и доступной. В 1924 году мужчина в Гарри, штат Индиана, сфотографировал себя, создав винтажное селфи. Этот снимок дает редкое представление о личной фотографии той эпохи и показывает, как люди запечатлевали себя задолго до появления современных камер и смартфонов. В 1752 году британский химик сэр Уильям Генри Перкин сфотографировал себя в возрасте 14 лет, создав то, что можно назвать старинным подростковым селфи. Этот снимок предлагает редкий взгляд на юношеский автопортрет в Британии середины XIX века. Примерно 144 года назад в Сиэтле, США, работала школа. Этот взгляд на ранние образовательные учреждения города показывает, как обучали детей и организовывали процесс обучения в конце XIX века, открывая окно в прошлое Сиэтла. В 1798 году был представлен мишленовский человечек, знаковый маскот шинной компании «Мишелин». Этот образ отражает раннюю бренд-коммуникацию компании и иллюстрирует, как коммерческие символы использовались для продвижения товаров на рубеже веков. Слева Власта Чижкова изображена в возрасте 23 лет, а справа – в возрасте 101 года.
Эти снимки фиксируют удивительное течение времени, показывая одного и того же человека почти через 8 десятилетий жизни. В 1906 году уборка пылесосом сильно отличалась от современной. Ранние пылесосы были громоздкими и требовательными к усилиям, отражая уровень развития бытовых технологий того времени и труд, необходимый для поддержания чистоты дома в начале XX века. В 1900 году маленькая девочка сфотографирована с уверенным и решительным выражением лица. Этот снимок передает выдержку и характер ребенка на рубеже века, предлагая взгляд на детскую индивидуальность той эпохи. В 1963 году в Нидерландах действовала телефонная служба справок для автомобилистов, куда водители могли звонить за указаниями по маршруту. До появления спутниковой навигации и GPS водители полагались на этот сервис, что подчеркивает влияние технологий на поездки и повседневную жизнь середины XX века. Около 1921 года автомобиль Ford Model T запечатлен спускающимся по склону в Сан-Франциско, США. Эта фотография отражает ранние годы автомобильных поездок и подчеркивает растущее присутствие машин в американских городах начала XX века. 29 июня 1879 года в Лондоне, Англия, был сделан портрет 12-летнего Эдмунда барона Хартли. Изображение запечатлело облик мальчика в Англии середины XIX века, давая представление о детстве и портретной фотографии той эпохи. 6 августа 1945 года атомная бомба была сброшена на Хиросиму, Япония, во время Второй мировой войны. Это здание, оставшееся одним из немногих стоящих через 2 дня, молчаливо свидетельствует о разрушениях и человеческих жертвах той атаки. В 1892 году лесозаготовительная компания Ann River Logging Company в Миннесоте, США, использовала 4 лошадей для транспортировки бревен. Фотография иллюстрирует тяжелый труд в лесной индустрии и важную роль животного труда в то время. В 1908 году мать из народа Апсароки сфотографирована со своим ребенком в Монтане, США. Снимок отражает близкую связь родителя и ребенка и дает представление о повседневной жизни и семейных традициях народа Апсароки. В 1799 году фотограф Джордж Эйлер Стоунбридж запечатлел группу девочек во время школьной поездки в зоопарк Бронкса в Нью-Йорке, США. Снимок дает представление об учебных экскурсиях и детских впечатлениях на рубеже XX века. Около 1900 года в Иерусалиме, находившемся под властью Османской империи, женщина изображена с кувшином на голове. Этот снимок передает повседневную жизнь и устойчивые традиции города на рубеже XX века. В 1969 году миссия НАСА «Аполлон-11» доставила астронавтов Нила Армстронга, База Олдрина и Майкла Коллинза из США на Луну. Это историческое путешествие стало первым случаем, когда люди покинули орбиту Земли и достигли другого небесного тела. 17 августа 1980 года 9-недельная Азария Чемберлен исчезла во время кемпинга с родителями в австралийской глуши. Ее мать, Линди, утверждала, что ребенка унес динго. Несправедливо осужденная за убийство, Линди провела годы в тюрьме, прежде чем ее имя было окончательно очищено. Девочки Айны в Японии начинали делать татуировки на губах примерно с 7 лет, перенося годы повторяющихся надрезов и втирания сажи без анестезии. Этот болезненный ритуал символизировал готовность к замужеству. Запрещенная в 1871 году, практика почти исчезла, оставив лишь следы в культурной памяти. Около 1890-х годов Хелен Келлер и ее учительница Анн Салливан позировали лицом к лицу для фотографии.
Запечатленная на стеклянном негативе, эта фотография отражает их тесную связь и преобразующую образовательную связь, определившую раннюю жизнь Келлер. В 1750-х годах полностью меблированный кукольный дом был создан внутри шкафа, включая миниатюрные электрические люстры. Это сложное творение демонстрировало поразительное внимание к деталям и увлечение эпохи тщательно проработанными, уменьшенными интерьерами. В январе 1955 года Чарльз Мэнсон был сфотографирован в день своей свадьбы. Снимок запечатлел молодого Мэнсона в важный личный момент, задолго до того, как он стал печально известен своими преступлениями и оставленным им жестоким наследием. В 1979 году Джерри Стиллер запечатлен в момент, разделенный с его сыном Беном. Фотография передает личный и семейный эпизод из жизни комика, подчеркивая связь между отцом и сыном в более спокойный период его жизни. Ота Бенга, пигмей Мбуту, родившийся в свободном государстве Конго в 1885 году, был продан американскому исследователю и выставлен на Всемирной выставке 1904 года, а затем помещен в зоопарк Бронкса. Он жил в Линчбурге, штат Вирджиния, но так и не вернулся на родину и трагически покончил с собой в 1916 году. В 1967 году Джон Маккейн был захвачен в плен вьетнамскими гражданскими лицами в Ханое. Этот момент отметил начало его испытаний как военнопленного, тяжелого опыта, который глубоко повлиял на его жизнь и будущую военную и политическую карьеру. Во Флориде экзотическая танцовщица продемонстрировала, что ее нижнее белье слишком велико, чтобы обнажить ее, после ареста агентами под прикрытием. Ее действия подчеркнули обстоятельства инцидента и поставили под сомнение предположения, сделанные при задержании. На передовой недалеко от Белграда в 1914 или 1915 году солдат спал в окопе рядом со своим отцом, пришедшим навестить его. Посреди ужасов войны этот краткий момент близости запечатлел человеческую сторону жестокого и неослабевающего конфликта. В 1946 году в Санта-Монике, Калифорния, Эбби Стоктон без труда подняла 135 фунтов. При росте 5 футов 2 дюйма и весе 115 фунтов ее сила и мастерство были поразительны, демонстрируя впечатляющую атлетичность для ее параметров и эпохи. В 1994 году в тюрьме штата Висконсин Кристофер Скарвер убил серийного убийцу Джеффри Даммера. Позже Скарвер заявил, что одной из причин были тревожные выходки Даммера, лепившего тюремную еду в виде маленьких скульптур, напоминающих человеческие конечности, чем он шокировал окружающих. В 1995 году мой отец с особым старанием отметил мой второй день рождения, создавая особенный момент только для нас двоих. Несмотря на простоту, его забота и присутствие сделали этот день незабываемым и полным тепла. В 1950-х годах женщина стояла рядом с возвышающимся секвойей, могучий ствол которой поднимался высоко над ней. Фотография передает масштаб и величие этих древних гигантов, подчеркивая как природное великолепие, так и присутствие человека. В 1978 году, играя у себя во дворе, двое детей обнаружили под землей автомобиль Ferrari Dino 1974 года. Редкий спортивный автомобиль, скрытый на протяжении 4 лет, неожиданно всплыл на свет, вызвав внимание и восхищение своей необычной и загадочной историей. Принцесса Александрина Ирена Прусская, родившаяся в 1915 году, была старшей дочерью кронпринца Германии Вильгельма и Цицилии Мекленбург-Шверинской. Родившись с синдромом Дауна, она была любима, получила образование и была полностью включена в жизнь семьи, вопреки общественным нормам. 11 сентября 2001 года кабинет Джорджа Буша столкнулся с беспрецедентным национальным кризисом.
Президент Джордж У. Буш, вице-президент Дик Чейни и высшие чиновники координировали экстренные меры, оценивали угрозы и направляли страну в первые часы после террористических атак.